Именем Иисуса мы приветствуем вас. Когда птицы бьются в окна, они получают сигнал, по которому они не получают новых потоков. Каждая птица получает свои потоки. Она получает свои потоки и имеет те траектории, которые ей необходимы. Каждая птица имеет свои траектории, и если она сбивается со своего пути, то она не получила новых потоков. Она не получила новых потоков, и ее перепрограммировали. Ее перепрограммировали для того, чтобы она получила не свои программы. Когда люди имели связь со своими предками, они понимали, что птицы несут вести. Они каждый раз, когда птица билась в окно, получали новые известия. Они получали новые послания и получали вести от тех, кто не может передать им послание напрямую. Через птиц они получали свои известия, и когда птица получает сигнал отключиться от своего потока и получить другой поток, то ее перепрограммируют. Если вы получили такой сигнал, значит в скором времени вы получите известие, по которому вы можете изменить свое направление. Если такие птичьи удары в окна происходят не один раз, значит человек не получает сигнал, по которому он может изменить свое направление. Если птицы неоднократно бьются в ваши окна, значит вы не замечаете некоторых потоков, по которым вы могли получить новый жизненный маршрут. Вы не получаете таких потоков, и если вы повнимательнее оглянетесь вокруг, вы поймете, какие именно потоки вы не получаете. Птицы поясняют вам то, что вы сбились со своего пути. Когда птица изменяет свою траекторию и бьется в окна, она передает вам то, что вы где-то сбились со своего пути и не получаете своих потоков. Вы не обращаете внимания на какие-либо ситуации или не желаете их видеть. Вы не замечаете тех потоков, которые могли получить доступ к вам, и если вы не поменяете своего направления, вы уже не получите такой возможности получить новые потоки, которые помогут вам получить те энергии, которые вам необходимы. Вы потом можете понять, какие именно сигналы вам давали птицы, но только после того, как вы уже не получите таких потоков. Когда птицы бьются в окна, они пытаются вам показать то, что вы не получите новых потоков, если не поменяете своего направления. Они показывают вам на своем примере то, что вы могли пойти не по своему пути. Они показывают вам на примере, и если вы желаете, вы можете еще поменять свое направление. Они каждый раз получают сигнал и меняют свое направление для того, чтобы показать вам, что именно вы сбились со своего пути. Если вы постоянно получаете одни и те же знаки, значит вам нужно обратить на них внимание. Значит вы получаете сигнал от животного мира, и если вы обратите свой взгляд на небо, вы поймете, по каким программам летают птицы. Вы поймете, какие потоки они используют, и если одна из птиц поменяла свое направление, то она не получает тех потоков, по которым она может получить доступ к своим потокам. И есть птицы, которые не получают новых потоков. Они не получают новых потоков и должны получить не свои потоки. Есть и такие птицы, и они выполняют свои программы. Они показывают вам многие программы, по которым вы можете получить к ним доступ. Они показывают вам многие ситуации, и если вы оглянетесь вокруг, вы получите те подсказки, которые вам необходимы. Вы получите такие подсказки и получите новые жизненные маршруты, по которым вы еще можете поменять свое направление. Есть несколько программ, по которым птицы могут не получать новых потоков. Есть несколько программ, и одна из них – это изменить потоки другим птицам. Есть и другие потоки птиц, по которым они должны поменять свое местоположение. Каждый из вас может использовать потоки не своих наставников. И если птицы бьются в окна не один раз, значит вы не получаете своих потоков. Вы не получаете своих потоков и идете не по тем программам, которые изначально были для вас запланированы. Вы идете не по своим программам, и если вы не поменяете своего направления, то поменять свои потоки уже будет поздно. Вы не получите новых потоков, и те птицы, которые бьются в ваши окна, предупреждают вас об этом.
Они предупреждают вас о том, что вы сейчас не получаете тех потоков, которые могли получить, или получаете не свои потоки. Вы получаете не свои потоки, и если вы не поменяете своего направления, то вы можете после того, как вы поймете, какие именно знаки вам давали птицы, но вы уже не поменяете своих потоков. Вы уже не поменяете своих потоков и не получите тех программ, которые вы могли получить. Мы не прощаемся с вами, так как никогда не расстаемся.